Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые коллеги! Я хочу познакомить вас сегодня с очень интересной вещью, которая называется фен для укладки волос. Это профессиональный фен, называется он Aura Laminaire и производит его английская компания GHD, известная своими инструментами для профессионалов лакшери класса, для, как бы сказать, высоких, дорогих видов работ. И сегодня мы с вами посмотрим, как выглядит этот фен, с чем его едят, и нужен ли он нам вообще в природе или нет. И начнем мы с просмотра упаковки этого фена. Значит, вот такая коробочка. Очень солидно все смотрится. И после того, как мы рассмотрим сам фен, мы вернемся к этой упаковке, на которой видна все конструктивные особенности этого фена. Ну и давайте посмотрим, что предлагает нам английский производитель GHD в этой серьезной коробке. Такое ощущение, что это коробка от фирменной обуви с очень интересными ребристыми логотипами. И давайте вскроем эту упаковку, что там таится внутри, посмотрим, что это за ламинейр такой, и что это за аура, и с чем ее едят. Ну, после вскрытия упаковки, первое, что бросается в глаза, это, конечно, очень серьезная работа производителя по приданию солидности этому продукту. И, конечно же, мы сразу видим, насколько все высокотехнологично и современно смотрится. Это уже такие, знаете, инструменты нового поколения. И когда мы потрогаем корпус этого фена, сразу видно, что это не какая-то дешевая пластмасса, это керамическое покрытие. И давайте попробуем достать этот инструмент и посмотреть его со всех сторон. Прежде всего, что нравится, это очень удобное торцевое расположение кнопок включения и выключения горячего воздуха. Иногда мастера-профессионалы, которые работают с фенами, согласятся, что во время манипуляций с фенами боковое размещение кнопок иногда бывает неудобно, фен случайно выключается. Две скорости, так это классическое, как бы сказать, сочетание механизмов любого фена, наверное, это оптимально. Две уровни работы спирали, теплый воздух и горячий воздух. И, естественно, кнопка холодного воздуха, фиксация накруток прядей. Очень удобная петля для того, чтобы мы могли использовать свой фен на крючке возле рабочего места. И, конечно же, совершенно уникальная и неповторимая задняя решетка фена. Значит, она снимается, чистится очень легко, очень красиво сделано в таком high-tech opt-art стиле. Очень солидно все смотрится. Это, как бы сказать, отличительная особенность компании GHD, которая выпускает все очень в красивом дизайне, очень современно. Значит, давайте я попытаюсь сейчас достать этот фен из коробки и попробовать, насколько он легок. Он очень легкий, и даже девочкам, не отличающимся большими атлетическими способностями, будет с этим феном управляться достаточно легко и не будет вызывать утомляемости к концу продолжительного рабочего дня. Что нового и что единственно важного и необходимого мы видим в конструкции шнура этого фена. Это, естественно, выпрямитель. И он еще несет функцию стабилизатора напряжения для того, чтобы тонкая и хрупкая электроника нашего фена не пострадала из-за скачков электричества. Все это уже теперь применяется во всех компьютерах, во всей вычислительной технике. Но вот теперь, видите, такая конструкция дошла и до парикмахерских фенов высокого уровня. Значит, очень привлекательно выглядит насадка для этого фена. Она двойная, прозрачный пластик, делает, как бы сказать, такой бортик вокруг внутреннего сопла. Если мы вставим сопло в фен, посмотрим, как окончательно выглядит данный инструмент. Вот такой вид он имеет. И по опыту, значит, использования этого фена могу сказать, что если мы будем работать на самом горячем воздухе,
продолжительное время вот это вот покрытие, вторичное верхнее покрытие нашей насадочки, носика вот этого, всегда остается холодным и никогда не обожжет нашего клиента, не прижжет ему ни уши, ни лоб. И работать таким феном очень комфортно. И после того, как мы подключили наш фен к розетке, хочется послушать, как он работает. Работает он несколько не характерно для большого, как бы сказать, среднестатистического количества фенов, к которым мы привыкли. Включается он также точно, логично, как и все остальные фены. А вот выключается как безинерционная турбина достаточно долго. Сначала это непривычно, вот, но потом, когда вы будете работать этим феном, это будет даже определенный какой-то такой показатель статусности вашего инструмента. Итак, вернемся к комплектации этого фена. И, как я уже обещал, посмотрим на коробочку, значит, на которой на английском языке, к сожалению, значит, написаны все преимущества данного фена перед аналогами других производителей. И прежде всего хочется обратить внимание вот на эти два маленьких значочка, где показано, как разлетается воздух у классического фена, даже если у него есть узкое сопло, и как вылетает воздух направленно у нашего фена, который называется Aura Luminaire. И за счет чего это достигается? Это достигается за счет определенной конструкции лопастей, которые у нас внутри нашей турбины заключены. Очень большое, огромное количество мелких спиралей, сквозь которые проходит воздух и нагревается до очень горячего состояния. И самая главная конструктивная особенность этого фена — это вот это вот фасетное распределение воздушной струи. А если, как бы сказать, вы когда-нибудь пользовались мясорубками, то напоминает эта вещь, как бы сказать, насадку для мясорубки, через которую мы продавливаем фарш. Значит, для чего нам это нужно? Оказывается, парикмахеры высокого уровня знают точно, что при укладке волосы не должны разлетаться, не должны летать. Мы должны всегда укладывать те волосы, которые мы контролируем, не только щеткой, но и струей воздуха. И поэтому для того, чтобы наши волосы не разлетались и укладывались очень упорядоченно, очень гладко, ламинированно, как в точных геометрических стрижках, мы с удовольствием используем этот фен. Он совершенно не сравним ни с какими другими фенами в этом вот аспекте работы. И он высушивает нам очень быстро за счет горячего воздуха, очень корректно и нежно за счет как раз вот этого фасетного распределения струи направленной. И волосы наши не разлетаются, что дает нам очень такое гладкое распределение волос при укладке. После того, как вы поработаете этим феном, ну, как бы сказать, другой фен будет для вас достаточно грубоват. Такое будет ощущение складывается, что струя его раздувает все волосы в непонятных направлениях. Это очень такой деликатный фен, очень рекомендую вам его использовать. Он, конечно, наверное, не для всех, потому что это как раз фен больше всего предназначен для выполнения работ с точными геометрическими стрижками. Далее мы перейдем еще к нашей коробочке. Мы говорили о том, что коробка очень такая дорогая, солидная. Есть такая пластмассовая вставка. Сюда в комплект входит еще маленькая памятка электрическая. И на английском языке у нас есть такая вот брошюрочка, инструкция по безопасности. Фены эти привозные, к сожалению, в России их еще не привозят никакие специальные дистрибьюторы. Это все то, что привозят нам наши друзья из-за границы. Для успешных мастеров и для тех людей, которым не безразличен их профессиональный имидж, и для того, чтобы, работая дорого, они всегда имели возможность работать очень солидными инструментами. Вот такой фен, давайте на него посмотрим еще раз. Такой фен, вот так выглядит он с торца. Называется он фен Aura Luminaire от компании JHD. И для тех, кто хочет приобрести такой фен, пожалуйста, обращайтесь на сайт uksusofff.ru. Мы будем рады вам его выслать по почте. На этом наш обзор закончен. Я благодарю всех тех, кто был с нами сегодня у экранов. И наш следующий репортаж будет о ножницах японского производства под брендом Уксусов Education.
из дамасской стали. А сейчас я с вами со всеми прощаюсь. Всего доброго. Виктор Уксусов.